Всем привет и добро пожаловать на мой канал Лена in Антверпен. В нашем городе всегда происходят интересные и зрелищные события. Главное следить за новостями или иметь знакомых, которые напомнят, где обязательно стоит побывать. В этот раз предлагаю вместе со мной прогуляться вдоль берегов реки Схельда и посмотреть на прибывшие к нам на 3 дня парусники в рамках фестиваля SHIP RACES. Это международные гонки больших парусников. Ежегодное мероприятие, которое проходит в первых числах июля и уже 6-й раз, так что если в этом году вам по каким-то причинам не удалось побывать, то возьмите себе на заметку на следующий год. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was... Парусники, прибывшие из разных стран, выглядят просто потрясающе, но, конечно, я искала своих красавцев. Сначала я увидела парусник «Мир». И неподалеку от него стоял Крузенштерн, на котором для русскоязычных жителей Бельгии ребята из проекта «Языковая карусель» договорились и организовали вместе с членами экипажа групповой осмотр барка. Осматривая Крузенштерн, нельзя не вспомнить тот факт, что назван он в честь русского адмирала Ивана Федоровича Крузенштерна, руководителя первой кругосветной экспедиции. И это тот момент, когда просыпается чувство патриотизма и гордости за родину. Left me crouching in a blazing fog. All you ever did was break me. Yeah, you wrecked me. I never meant to start. Да? Видно? Ты можешь посмотреть? I should have let you in. I never meant to start a war. I just wanted you to let me in. I guess I should have let you in. Don't you ever say I just walked away. I will always want you. В течение 3 дней проходили различные мероприятия, вечерние концерты в рамках фестиваля. На каких-то кораблях танцевали, в то время как на других опускали паруса. Также мне удалось застать парад экипажей в самом центре города. Комментарии парада, я думаю, будут излишними, так что смотрите сами. Россия, вперед! От Катюши. Россия, вперед! А это кто? Здравствуй, Макаровка! Свежий ветер рождает любовь. Наша Макаровка стала судьбой и навеки с нами, и навеки.
Последний вечер перед отплытием парусников мы с подругой приехали с ними попрощаться. Посмотреть на ночные иллюминации города, праздничный салют. Теперь уже с другого берега реки Схель. Ну а дальше сюда участники, борясь с встречными ветрами, направились к месту старта преодолевать следующие этапы гонки, которая еще, кстати, продолжается. Попутного ветра парусникам и до встречи в новых видео. Всем пока! I got the eye of the tiger.